Холодное утро, безлюдный вокзал. Ты смотришь в глаза мне чуть дольше, чем можно. И взгляд этот мог бы расплавить металл. Он жарким огнем проникает под кожу. Смущаюсь немного, держу твой удар. Сгущаются тучи, но я их не вижу. Игра началась, запустился радар. Улыбка, два шага и... ты уже ближе. А дальше наш столик в кафе за углом, мой номер на скомканной белой салфетке, сплетение рук и звонки перед сном, в поющем фонтане две наших монетки, безбашенный май, полный долгих бесед и поиска в море страстей мирной суши. Десятки любительских снимков, рассвет, два кофе и взгляд, проникающий в душу. Случайная ссора, поток резких фраз, объятия, клятвы, пустые надежды. Ты любишь Земфиру, мне нравится джаз, и мы не похожи, как думали прежде. Нам душно в плену коммунальных квартир, но мы мертвой хваткой удержим друг друга. Скандалы, попытки сберечь хрупкий мир, вся жизнь словно бег по порочному кругу. Избыток любви, дефицит теплоты, на нас надвигается вихрем разлук. Последняя встреча, сгорают мосты, и кто-то другой меня держит за руку. Я всю эту боль проживала не раз, в душе бесконечные швы и излом. Но это все будет потом. А сейчас... ну, здравствуй, мой будущий. Будем знакомы.